Я же говорю, кот замерз на улице, хоть и лето сейчас. У нас прохладно. Я затопила печку. Вот она уже здесь догорает. Надо добавить. Вот, как только кот почувствовал, что затоплена печка, он сразу на нее сел греться. Да, хвостик. Скажи, я понимаю толк в тепле и в печках. Так, это я собираюсь сыр обматывать травой. Кошечке все интересно. Где она там? Вот она. Кс-кс-кс. Тебе интересно, что у меня тут? Зеленоглазые. Ну вот. Ему нравится на печке. Да, хвостик. Скажи, кто против меня? Кто тут против меня? В общем, кот счастлив, что я затопила печку. Это я здесь свои перчатки сушу. Он на них и лег.